золотые, ядра чистые, изумруд, вот что чудом назовут. Чуду царь Салтан дивится, а Марка злится, и впился в комар как раз, все-таки прямо в правый глаз. Повариха побледнела, обмерла и окривела. Слуги Сватя и сестра с криком ловят комара. Распроклятая ты, Мошка, мы тебя, а он Маркошка. Да спокойно в свой удел через море полетел. Снова князь в море ходит, в синем море глаз не сводит. Глядь поверх текущих вод, лебедь белая плывет. Здравствуй, князь ты мой прекрасный, что ты тих, как день ненастный, опечалился чему? Говорит она ему. Князь печально отвечает, грусть достань не съедает. Чудо гореть, мне хотелось где-то лечь. День приступать, дверью белка, и право не безделка. Белка песенки поет, да орешки все грызет, а орешки непростые, все скорлупки золотые, ядра чистые, изумруд, но, быть может, люди врут. Лебедь князю отвечает, Света белки правду бывает, это чудо знаю я. Полно, князь, душа моя, не печалься, рада службу оказать тебе я в дружбу. Заморенною душой князь пошел к себе домой. Лишь ступил на двор широкий, что ж под елкою высокой, видит белочка при всех золотой гребет орех, изумрудец принимает, а скорлупки забирает, кучки рамы вверх кладет, ясной свисточкой поет. Видите, смотрит в народе, на саду ли в огороде. Изумился князь народ. Ну, спасибо, молвил он. Ветер по морю гуляет, и корабль подгоняет. Он бежит себе волна на раздутых парусах. Пристают за старой лоси, князь Гвидон зовет
музыка. Мария, царевна есть, что не можно глаз открыть. Днем свет Божий затмевает, ночью землю освещает. Месяц под косой блестит, а во лбу звезда горит, а сама-то величава.
подарок. Очень быстро прошел год. Мне кажется, только что мы вас вели в школу. Это 11-классники, которые вас провожали в школу. А сейчас вы делали нам прощальный подарок, потому что мы скоро из школы уходим. Мы хотели вам тоже сделать маленькие подарки, потому что вы целый год изучали, наверное, буквы, учились красиво читать и научились, я уверена. Пожалуйста.